Всем добрый день! У каждой женщины есть свои домашние рецепты и свои секреты красоты. И сегодня я хочу с вами поделиться одним из моих любимых рецептов. Это эффективная омолаживающая маска на основе зеленого чая. Она буквально стирает морщины с лица. В чем же польза зеленого чая? Он замедляет процесс старения кожи, стимулирует регенерацию новых клеток, а значит омолаживает. Он тонизирует и увлажняет кожу, осветляет ее, помогает устранить пигментные пятна. Итак, чтобы приготовить омолаживающую маску, потребуется 2 чайные ложки перемолотого зеленого чая. Можно перемолоть зеленый чай в кофемолке, а можно использовать из пакетиков. Я обычно использую крупнолистовой чай, поэтому перемалываю в кофемолке. Затем нам понадобится еще 1 чайная ложка какао-порошка и 1 чайная ложка жидкого меда. Также нам нужна горячая вода. Вода должна быть около 80 градусов. Давайте приготовим маску. Беру 2 чайные ложки перемолотого зеленого чая. Добавляю сюда чайную ложку какао-порошка. Перемешиваю это. И теперь понемногу буду добавлять горячую воду. Сразу много не лейте, чтобы не переборщить. Лучше добавлять постепенно, понемногу. Вот все хорошо смешалось. Больше воды добавлять я и не буду. Угадала, этого вполне достаточно. Кашица должна получиться вот такая вот густая. Теперь сюда добавляю мед. Чайную ложку меда. И все тщательно размешиваю. Все хорошо смешалось между собой. Получилась однородная масса. Вот обратите внимание, что у нас получилось. Маска полностью готова. Наносить маску на очищенную и слегка влажную кожу. Обращаю ваше внимание, влажную кожу. Держать 20 минут. Затем смыть слегка теплой водой и нанести на лицо увлажняющий крем. Делать такую маску можно раз в 3-4 дня в течение 6-8 недель. Затем для закрепления результата можно делать один раз в неделю. Или заменить эту маску другой маской с антивозрастным эффектом. Поверьте, что уже после нескольких процедур вы заметите отличный результат. Кожа станет более гладкой, эластичной, посвежевшей, разгладятся морщинки. Надеюсь, что маска вам понравится. А может, станет одной из ваших любимых. А я желаю вам всего только самого доброго. Будьте здоровы, красивы. Спасибо, что были со мной. Пока!